spicy, genius. Друзья, всех приветствую! Сегодня в обзоре рассмотрим планарную новинку от компании Hidis. Наушники поставляются в довольно небольшой коробке с приятным оформлением. Здесь имеется изображение самих наушников на лицевой части, логотип бренда Hidis, название этой модели MP145 и, конечно, куда же без логотипа HiRes Audio. Ну а тут, как всегда, указаны технические характеристики, и за звук здесь отвечает планарный драйвер диаметром 14,5 мм, а чувствительность составляет 104 дБ, и они получили 30 Ом импеданс. На раскачку наушники не очень тяжелые, и вот такой новый ЦАП от Syngot справляется с ними вообще в легкую, с очень большим запасом, и на него обзор вот уже скоро выйдет. Ну а теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. И первым делом давайте рассмотрим наушники, полностью выполненные из металла, в темно-синей расцветке в моем случае. И смотрятся, на мой взгляд, они довольно необычно и по-своему хорошо. Лицевая панель тут получила оформление, имитирующее хвост кита, и тут же находятся два боковых компенсационных отверстия. Вот думаю, сейчас их хорошо видно. А еще одно расположилось на внутренней части корпуса, вот здесь, где также имеется маркировка правого и левого канала и надпись Hidis MP145 тут тоже вот так нанесена. Конечно, у них стандартный разъем 2 пин, идущий ровно вровень с корпусом, что, как по мне, это плюс. А вот сопла тут довольно широкая и имеет возможность установки разных фильтров из комплекта. Их мы рассмотрим немного позже, но так, с посадкой тут вообще все отлично. Несмотря на довольно немалый размер самих наушников. Сидят в ушах они очень плотно, и проблем со звукоизоляцией вообще никаких нет. Ну а по аксессуарам тут, на мой взгляд, вообще все супер. Имеется вот такой черный чехол, выполненный под кожу. И внутри него находился отличный, легкий, особо не путающийся кабель с коннекторами 2 пин и балансным штекером на 4.4 джек, как я выбрал при заказе. Но вы также можете приобрести кабель на 3.5, если вам это будет необходимо. А еще здесь есть вот такой набор сменных фильтров для тюнинга. Серебристые для тех, кто любит более яркую настройку, красные для тех, кто любит прям очень нейтральную подачу средних частот, и медный для тех, кто любит более сбалансированное звучание. Его я, кстати, использовал при прослушивании этих наушников. Ну и это еще не все, друзья. Наверное, отдельный респект стоит отдать вот за такой хороший органайзер с кучей амбушюр на любой вкус и цвет. Теперь, друзья, давайте поговорим о самом главном, а именно о звучании этих планарных наушников Hidis MP145. Рассмотрим график АЧХ и сравним их вместе с LED Shure S15. И, наверное, я буду единственным, кто это сделал. В целом, частотная характеристика у них очень похожая. То есть, что на низких частотах, что на высоких. Но вот верхней середины на S15 будет определенно поменьше. Это слышно и на слух при сравнении этих наушников. Но в любом случае, обе модели находятся очень близко к моему таргету, что лично меня очень радует. Начну, как всегда, с разбора низких частот, и так как это планарный излучатель, то бас в этих наушниках шлепает и ударяет прям как надо. Это максимально сконцентрированный и точный, очень фактурный удар с мягким плавным затуханием. Да и с прозрачностью и воспроизведением текстуры тут вообще полный порядок, нисколько не уступая LED Shure S15. В том числе и по глубине и общей собранной фактурности. Но что меня порадовало, это то, как тут очень хорошо поработали над раскрытием среднего диапазона. У MP145 ощущается просто какая-то безумная воздушность и прозрачность с отличным и максимально проработанным разборчивым пространством, в котором инструменты совсем не теряются, а аналитика в этой области удивляет каждый раз при прослушивании. То есть я могу без проблем разделить буквально всю композицию на отдельные слои, будь это тяжелый металл-трек или что-то более легкое и спокойное, например, какой-нибудь ambient. А вот вокальная часть тут имеет отличный вес и очень явно выдвинута вперед вместе с ударной драм-партией. И такая постановка голоса уже, думаю, знакома для многих, и ее ценители точно найдутся, так как вокал тут за счет этого раскрывается очень хорошо, он артикулированный и тембрально очень подчеркнутый, а ударный имеет прям максимально точные подчеркнутые транзиенты и оставляет после себя
очень длинные шлейфы от реверберации. На мой взгляд, подача этой области превосходно раскрыта именно с технической и при этом очень погружающей вас приятной музыкальной стороны. Хоть и подается эта область чуть поболее энергичнее и задорнее, чем в Lightshow RS15. Но высокие частоты тут просто находка. Здесь вам и отличное продолжительное расширение, но уже с чуть более выдвинутой и акцентированной детализацией на тарелках, чем в S15. И тонально эта область ощущается более холодной и, я бы даже сказал, мониторной, с очень хорошей четкостью воспроизведения перкуссий, различных щелчков, призвуков и микродеталей. Да и разрешение в этом диапазоне и проработка самих тарелок и их шлейфов находится на очень высоком уровне. А сама подача, пусть и не такая нейтральная и теплая, как в S15, но для меня она все равно очень приятная, не утомляющая и без каких-то явных намеков на сибилянты. На планарный шелест или там, например, вычурное фейк-разрешение. То есть, подводя итог, все звучит тут очень гармонично и при этом остаются только положительные эмоции при особенно длительном прослушивании. И по жанрам, как по мне, ограничений тут никаких нет. Это очень техничные, аналитичные планарные наушники, поэтому они отлично подойдут для тяжелых, скоростных и требующих быстрой отработки удара жанров. Но что-то более легкое, понятное дело, они воспроизводят вообще без проблем. Единственное, что вы должны понимать, что за счет этого эти наушники довольно требовательны к качеству записи материала. Ну и, конечно, со звуковой сценой тут вообще полный порядок. Эти наушники очень даже мне напомнили мои открытые полноразмеры Zeus Elite. Здесь есть и отличная, очень хорошая проработанная ширина, да и глубина погружения находится на очень высоком уровне, как и прорисовка отдельных планов и образов. А вот вывод по данной модели наушников у меня получился таков. Hidis MP145 получились прекрасными планарными наушниками с очень техничной и взрослой подачей звучания. И отлично подойдут под все музыкальные жанры. И для всех, кто задает часто мне вопросы в комментарии и в личные сообщения по типу «какие наушники мне выбрать», чтобы получить заметный прирост в качестве звучания, то я определенно могу посоветовать эти планарные наушники, так как, на мой взгляд, уж слишком хорошо играют они в этой стоимости. А чтобы уж потом перейти дальше на несколько ступень выше, вам придется заплатить в 2, а то и в 3 раза больше. Поэтому в этой ценовой категории это определенно будет отличный выбор. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Подписывайтесь на мой канал, не забывайте ставить лайки. С вами, как всегда, был IC Genius. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока.